Привет всем! Не знаю, как будет со звуком. У нас очень сильный ветер. Наше море штормит. Видно по белым барашкам. Ну, а мы не рыбу сюда приехали ловить, а немного поискать монет вот на вот этой вот прибрежной полосе. И, как всегда, стало нашей доброй традицией показывать все то, что мы находим. До новых находок. Вот, пожалуйста, первая находочка. Не успели спуститься. Такой вот перстенек, видно, жизнь его помотала так хорошо. И, пожалуйста, вот ямочка наверху. Можно посмотреть, да, что сверху здесь ракушки, водоросли и прочее. А так как здесь глина и камушки, вот на данном берегу, ну, не уходило глубоко, чем мы пользуемся. Как всегда, до новых находочек. Нас застал дождь, ветер, а я тут, блин, вроде как высунулся, и вот, пожалуйста, видите, размочил. Счет, достал озерную монету. Сейчас. Ну это деньга. Вот такая на озерная. И вон там яма. Ладно, до находок прячу телефон, иду прятаться от дождя. У нас можете посмотреть вообще как бы жестко. Вот попалась такая пуговка-гирька. Медненькая, все красиво, но есть один минус. Ушко обломано, поэтому это так, только показать, что здесь есть. Такие вот дела. Обидно, досадно, но ладно, находка находкой. Вот видно, что да, у нас распогодилось. Озеро, конечно, штормит, чуть открылось небо. И ходить приятно, но ветер никуда не делся, так что звук может страдать. До новых находок. И не успел я убрать в карман пуговку, как на тебе, убитый жизнью, 5 копеек 41-го года. Ну, слов нет, одни эмоции, конечно, жизнь их действительно покорябала. Но пойдет, пойдет, пойдет. Все-таки мы пришли искать монеты, и мы их находим. Ну, блин, вот, ага, где? Вот в этой кучке, короче, ямка там под задницей. Так что вот сейчас пойду, наверное, пообследую вот тут вот в прибрежную зону. Может быть, что-то будет и смогу еще что-то показать. Пока только вторая монетка, блин, на двоих. Конечно, печально. И до следующих находок. Пожалуйста, вашему вниманию 3 копеечки советы. Вот такие. Я пока тиранул песком их. Кинула. Вот. Пожалуйста, ямочка там, блин, среди камушков их ковыряешь. Но все-таки монетка размочили. Ну и надо будет залезть еще в карман другу. Там тоже есть на что посмотреть. Но это когда я его догоню. А так вот пока полюбуйтесь пейзажиком. А я пойду поищу монеточку. Эх, и снова в дождь я вам нахожу монетку, показываю быстренько. Пушечка 37-го советика. Вот такой, понятно, средней паршивости. Но монетка трудовая. А где найден? Елки-моталки. Короче, где-то вот здесь вот я ее в камнях выковырил. Ну, вот в этой жиже нашел. Ладно, побегу прятаться, покажу опять наши невзгоды. Вот так вот. Нагнало нам чуть-чуть дождя. Сейчас, наверное, пойду под деревце и залезу в карман. Вот, друзья, товарищи, дернул я царя в лучших озерных традициях. Сохран бомба. Очень доволен. Такая вот полевинка. Там даже коня, видно, цыгане не угнали, господа.
Доволен. Приятненько. Хорошая медяшечка. Вот, пожалуйста, в такой вот черноте вот такая вот хорошая краснота сохраняется. Вот пейзажик, вон товарищ ходит, у него таких две я уже показывал. А так мы возвращаемся обратно к автомобилю, и наш коп сегодня подходит к концу. Но пока еще идем, и до следующих находок. Ходить они начали попадаться чуть чаще. Вот еще, пожалуйста, поздний советик, 72-й, копеечка, усосаненькая, найдена вот там. Я кидал, и в итоге вот здесь я ее между камушками нашел, потому что лопатой туда ее и выкинул. Эх, у нас вечереет, погода так и не устаканилась на хорошую. А вот, пожалуйста, любуйтесь берег. Ну и как всегда он отошел. Смотрим те места, где раньше была вода и что она нам открыла. Ну и показываем. Такую вот еще троечку зацепил. Ну, понятно, усосанный совет в озере. Вот она потертая. Ну и вот здесь вот в ямке, да, ее выцепил. Вот так вот у нас стемнело, вот так стало. Движемся в ту сторону. Видите, сейчас чуть подотстал, пока копал. Ну, кто-то, может, и узнает эти берега. Да, ребят, монетки здесь есть, но не в тех количествах, как хотелось. Так что до находок. Как всегда, перед самым уходом попадаешь в такие интересные вкусные вещи. Пожалуйста, крест. Такой, ну вот он большой. На обратной стороне ничего нет. Вот такой вот его ямочки нашел в берегу. Блин, приятно, конечно, найти, но зараза, вечереет, идем домой, как говорится, а тут полезли вещи хорошие. Ладно, буду меньше говорить, больше искать. Все, пришло время прощаться. До новых встреч и всем удачных находок. Пока.